Добрый вечер, дорогие наши зрители. Мы начинаем наш очередной видеоблог. Сегодня у нас в гостях Руслан Шакирович Мамедов, программный менеджер и координатор ближневосточных программ Российского совета по международным делам. Я хотел бы попросить нашего редактора дать представление о нем. Руслан Шакирович Мамедов, выпускник бакалавриата отделения востоковедения факультета философии Национального исследовательского университета, Высшая школа экономики, НИУ ВШЭ, по специальности востоковедение, африканистика и магистратура факультета международных отношений Московского государственного института международных отношений, МГИМО, МИД России по направлению зарубежное регионоведение. Получил степень кандидата исторических наук в 2021 году в МГИМО МИД России. В 2016-2019 годах в Российском совете по международным делам, РСМД, занимал позиции программного референта, программного координатора. С 2020 года – программный менеджер, менеджер ближневосточных проектов, РСМД. Спасибо. Я хотел бы, Руслан Шакирович, первым долгом поздравить вас с защитой диссертации. И насколько я знаю, она касалась как раз Ирака. Но мы об этом еще попозже поговорим. Сегодня я хочу представить, чтобы вы немножко коротко рассказали о Российском совете по международным делам. Как мы знаем, это одна из авторитетнейших аналитических центров России. И было бы интересно, чтобы наши зрители, чтобы вы нашим зрителям рассказали о работе, о своей работе и вообще о целях и задачах вот этого аналитического центра. Да, спасибо большое. Ну, если коротко, то Российский совет по международным делам был создан 10 лет назад, в этом году отмечает юбилей, десятилетие, и был создан указом президента. Среди учредителей Российского совета по международным делам сразу несколько организаций, включая Министерство образования и науки и Министерство иностранных дел. В целом, среди ключевых задач, которые есть у Российского совета по международным делам, это, конечно, как и сопровождение аналитическое сопровождение внешней политики России, это и просветительские проекты, да, отдельные образовательные проекты, взаимодействие с бизнес-структурами, взаимодействие с высшими учебными заведениями, исследовательскими центрами и так далее. Все это поставлено на благо сопровождения внешней политики, аналитического сопровождения внешней политики России. Наш основной, так сказать, лозунг или девиз – это «Россия вместе в глобальный мир». Да, соответственно, с этого ставятся все, это и говорит о том, чем мы стараемся заниматься. У нас достаточно развитый сайт, мы публикуем различного рода аналитические материалы, как в публичной плоскости, в том числе. Они все доступны, они все достаточно понятны, подготовлены при взаимодействии с крупнейшими российскими учеными, исследователями, дипломатами и так далее. То есть мы проводим огромное количество конференций, мероприятий, закрытых и открытых круглых столов, семинаров, а также представляем российскую точку зрения, российскую позицию, экспертную позицию, занимающуюся экспертной дипломатией за рубежом, и не только, да, то есть это экспертная, научная дипломатия и так далее. Достаточно развитый у нас большой пакет проектов. Если говорить о Ближнем Востоке, которым я занимаюсь, то это в основном одно большое проектное направление, которое мы предпочитаем называть как конфликты и безопасность на Ближнем Востоке. Внутри этого конфликтного направления сразу несколько проектов, в том числе двусторонних. По Россия-Турция, да, есть отдельно российско-турецкий трек, есть отдельно российско-иранский трек по становлению стратегического партнерства. То есть здесь у нас большое количество партнеров в непосредственно странах Ближнего Востока. Если говорить конкретно о ближневосточных проектах, да, то здесь у нас достаточно наработанные контакты и связи. Мы стараемся
так сказать, постоянно поддерживать их, готовя совместные публикации, которые могут быть полезны ответственным и уважаемым нами органам государственной власти, которые отвечают за те или иные внешнеполитические приоритеты деятельности, исполняют их и так далее. То есть здесь я думаю, что если коротко говорить о нашей деятельности, я бы вот этим ограничился, и мы могли бы продолжить. Да, все понятно, спасибо. Ну, а теперь перейдем непосредственно к теме нашего заявленной нами темы, это Ирак. Я знаю, что это как раз та страна, которая вас наиболее интересует, вы глубоко погружены в эту тему, и хотелось бы вот ваш взгляд на те события, которые сегодня происходят в Ираке. Пожалуйста. Если, получается, без особого пока начнем конкретного, если общими фразами идти, то мне кажется, что ситуация в Ираке сегодня претерпевает очень интересную динамику. Связана она как с тем, что на региональном уровне Ирак продолжает восприниматься как страна, потерявшая свои позиции, которые были ранее, да, например, там, до 2003 года, да, но и одновременно как страна, которая имеет все возможности и шансы для того, чтобы вернуться, как-то восстановиться, имеет серьезный потенциал для развития, хотя вот условия, которые сложились в Ираке после 2003 года, они постоянно тянут за собой новые и новые проблемы, не позволяя государственности Ирака стабилизироваться, не позволяя государственным институтам Ирака выйти на такие позиции, которые бы обозначили их безальтернативность в стране. И вот мне кажется, что это ключевое, с чего следует начать. То есть Ирак теряет свои, продолжает уже на протяжении там, 20 лет терять свои региональные позиции, хотя и пытаясь их каким-то образом по новой устанавливать с рядом государств. Например, если мы возьмем инициативу, которая была между Ираком, Иорданией и Египтом, да, это интересная региональная инициатива, но они так или иначе пока еще не выражаются во что-то серьезное, в какую-то региональную интеграцию и так далее. Поскольку Ирак продолжает оставаться зависимым от и заложником, я бы сказал так, американо-иранской конфронтации. Это началось не сегодня, не вчера, это уже достаточно на протяжении длительного времени происходит. Но действительно вся внутриполитическая повестка в Ираке, к сожалению, она подчинена той динамике, которая складывается в отношениях между США и Ираном. Это мы видим, несмотря на то, что иракские там, политические деятели, да и в целом люди, которые ответственны сегодня сидят на ответственных правительственных постах, стараются найти для себя возможности быть полезными где-то. Ну вот один, например, из примеров, это, конечно, то, как Ирак пытается играть роль некого наводителя мостов, скажем так, да, между Ираном и Саудовской Аравией. И вот эти вот встречи, которые проходят в Ираке, которые и иракцы, будучи там послами, так сказать, ну если не мира, то до эскалации между иранцами и саудитами, это все говорит в пользу того, что иракцы тоже пытаются найти свое место в том будущем грядущем мире, который наступает в регионе. А регион действительно проходит через трансформацию. В Ираке она началась, к сожалению, раньше, чем у всех других стран региона. Да, если говорить про арабскую весну, очень часто кто-то любит там, спрашивать, там, вот как арабская весна идет там, в отдельных странах, да, и сравнивать это с Ираком. Не надо сравнивать с Ираком, у Ирака своя динамика абсолютно. Ирак пришел к этому чуть раньше, через хаос, через дестабилизацию, через внешнее вторжение, через насильственное прерывание государственности, через конституцию, которая, на мой взгляд, мало отвечала действительно Ираку как таковому, как государству, и мало отвечала той эволюции, через которую Ирак прошел как государство. Но, тем не менее,
мы получили те институты и те законы, которые проявились после 2003 года с американцами, с теми людьми, которых американцы привезли в Ирак и насадили на те позиции, которые были. Да, то есть все эти люди десятилетиями проживали. Мы можем их называть, поскольку мне это не особо тяжело это делать, да, и Аят Аль-Лауи, и Ахмад Чалаби, и все остальные. Они все приехали в Ирак, грубо говоря, на американских штыках, десятилетиями там отсутствия. Ну, а что они принесли в Ирак? Ну, иракцы рассудят сами, да, то есть кто-то скажет, поскольку общество разобщено, очень много разных течений внутри него, кто-то скажет, что действительно какой-то воздух пришел, а кто-то скажет, что вот эта система, которая была ими заложена и поддержана американцами, да, я говорю про Мухассасата Эфия, система, по которой этноконфессиональные квоты имеются, там сунниты, шииты и курды занимают те или иные позиции, потому что доля в процентном населении у них там определенная. Да, то есть эта идея была привнесена в Ирак, и американцы ее поддержали, но она играет до сих пор на подрыв Ирака. Политические силы продолжают договариваться между собой. Мухассаса Таифия уже сменилась, так сказать, Мухассаса Хизбия, я бы сказал так, да, то есть есть исследователи, которые так считают, да, у нас уже получилась политическая, партийная Мухассаса, когда позиции делятся между партиями, руководят которыми определенные семьи. Ну вот мы знаем там движение садристов, да, это клан Садров, он ими ведет, да, им руководит. Движение Хикма, которое в парламенте присутствует, да, движение мудрости, это клан Хакимов, они тоже прошли через ребрендинг и так далее, но это семьи, опять же, остаются. Причем мы говорим про там сегодня Амара Аль-Хакима, но вот он сын, он же внук, да, то есть и он же правнук. И все это уходит там в Наджаф, при там Мухсине Аль-Хакиме и так далее и тому подобное. Мне кажется, что это вообще отдельная история, то, как влияют религиозные деятели на политическую систему Ирака или выходцы из религиозных семей. Как Муктада Асадр сегодня, да, пользуется авторитетом, который был наработан его семьей. Вот это все, конечно, делает их такими константами внутриполитической иракской арены, и они останутся еще на ближайшую среднесрочную перспективу, и мы будем еще через 5 и 10 лет обсуждать, что решит Муктада Ас-Садр. Выводить людей на улицы или не выводить. Ему еще нет 50. Он достаточно еще молод и еще сыграет свою роль в иракской политике. Мы от этого никуда не денемся. Мне кажется, что Ирак сегодня представляет конгломерат семей, которые продолжают пытаться искать договоренности между собой. Это такое гибридная ситуация в государстве, внутриполитическая. И здесь, конечно, все не очень будет просто, и мы можем дальше, мне кажется, вот на вопросах и ответах, может быть, углубиться в те или иные тематики. Я знаю, что всех интересует сегодня Аль-Хашд Аш-Шааби и армия Ирака, как институты государственные, какие роли занимают, и как они друг на друга влияют, как здесь расклад представлен. Я думаю, что мы тоже можем об этом поговорить. Да, ну, мы, конечно, об этом тоже поговорим. Я хотел бы вот такой вопрос задать по экономике. Да? Мы знаем, что это довольно богатая страна. Там, ну, первое, что приходит на ум, это огромные залежи нефти и так далее. Но, тем не менее, экономическое положение в стране, ну, может быть, кто-то скажет, что это связано с падением цен на нефть, вот этой пандемией и так далее. Но, тем не менее, вот, как сегодня обстоят дела вот с этой точки зрения? И тут же связанный с этим вопрос, мы знаем, мы следим за ситуацией в Ираке через СМИ, и видим, постоянно там происходят ну, народные демонстрации, там выступления, там, к сожалению, не обходится без жертв. Вот, по этому вопросу, пожалуйста.
Спасибо большое. Я начну с первого, собственно, по порядку. Если говорить про экономическую ситуацию, мне кажется, самое главное, о чем нам стоит упомянуть, это то, что действительно развитие промышленности в Ираке, оно даже не ставится, когда мы обсуждаем экономику Ирака. Все обычно говорят про нефть, про нефтяную промышленность, и исключительно в этом ключе, причем не в вопросах там нефтепереработки даже, и это тоже, мне кажется, важно, а все говорят о добыче нефти, о контрактах, которые имеют зарубежные компании в Ираке, о том, как с этим справляются там Basra Oil Company или другие там компании и так далее и тому подобное. Но что здесь самое главное, мне кажется? Около 90, если не 95% иракской экономики, это иракских доходов, да, это доходы от нефти. Причем, соответственно, дальше идет распределение по там, они приходят, эти доходы, да, приходят в Ирак, дальше идет распределение по политическим силам, министерствам и так далее, и раздутому государственному аппарату. На самом деле, вот демонстранты, мы будем говорить об этом во втором пункте, да, демонстрации, которые происходят в Ираке, демонстранты, которые выходят, протестующие, которые выходят, они понимают, в чем проблема. Они понимают, что нынешние власти не способны справиться с развитием иракской экономики и не обращают внимания на другие отрасли, которые в Ираке раньше были на самом-то деле. До 90-х годов, до санкций, которые американцы применили против Ирака, Ирак был достаточно развитым государством. Конечно, богатство объяснялось его, безусловно, добычей нефти и доходами с ее продажи на мировом рынке, но как бы были и другие отрасли. Сегодня Ирак даже не обращает на это внимания. Иракские власти не способны с этим ничего сделать. Все понимают, что коррупция, она на очень высоком уровне, и необходимо что-то с этим делать. Но при этом сами средства до иракского населения, до растущего иракского населения, вот эти вот доходы от нефти, они до него не доходят. Почему? Потому что они уходят в карманы определенных лиц, и все это прекрасно понимают, и именно поэтому протестующие зачастую выходят и пытаются добиться какого-то ответа, каких-то изменений, какого-то внимания не только к себе, но в целом, да, в ситуации, которая сложилась в экономике. И это всегда очень тяжело, потому что реформы начинать, это значит, что нужно менять налоговую базу, это значит, что нужно как-то расширять налоговую базу, да, то есть нужны новые отрасли, нужно, чтобы люди занимались не только там в государственной позиции занимались, да, государственный сектор оказывается раздутым. Нужен частный сектор, который бы позволял также, да, то есть налоги, которые были собирались с частного сектора, которые бы также влияли на стабилизацию самой государственности, институтов и так далее. Люди это прекрасно знают, люди понимают, что во всех этих внутриполитических дрязгах до них доходят крохи, если вообще доходят. И вот здесь действительно что-то нужно делать. Ситуация экономическая в стране, конечно, достаточно, очень просто прогнозируемо, да, идет рост цен на нефть, есть возможность у Ирака продавать эту нефть, да, не как сейчас, например, сейчас есть квоты. Ирак нарушает эти квоты постоянно, причем меня особенно забавляет, как курдское правительство и правительство в Багдаде друг на друга кидают, что это вы виноваты, нет, вы виноваты, но это так, как бы, это несерьезный процесс совершенно. Потому что нефти уходит из Ирака больше на мировом рынке. Это значит, что Ирак потом как бы оказывается в неудобном положении перед странами ОПЕК+, беря на себя обязательства и не исполняя их, что влияет на компании, которые работают в Ираке, которые стремятся либо выйти, как сейчас происходит с ExxonMobil, да, но здесь, может быть, и будет какой-то позитивный эффект для Ирака, поскольку при выходе ExxonMobil иракцы сами могут, так сказать, включиться и перекупить, да, акции и что называется share, да, на английском говорят, когда, то есть это долю ExxonMobil в Западной Курне-1, да, ExxonMobil был оператором Западной Курны-1, крупнейшего месторождения Ирака, одного из крупнейших. Западная Курна-2 – это российское.
там российская «Лукойл» выступает оператором. То есть вот это она поделена просто. Это крупнейшее месторождение, это очень интересно. То есть у Ирака есть серьезный задел, и даже за счет нефти Ирак может развиваться. Но вот отсутствие внятной стратегии, политики, отсутствие внятного курса внутриполитического, в первую очередь, который объясняется в том числе и, так сказать, внешним влиянием, и отсутствием желания внутриполитических игроков что-либо решать. Мне кажется, вот это вот одни из ключевых проблем, которые сегодня есть у Ирака, и которую Ираку придется решать. Спасибо. Руслан, вы затронули этот вопрос. Вот, когда говорят об Ираке, сразу на ум приходит это шииты, сунниты, курды. Но интересно, вот и среди шиитов, и среди суннитов, ну, среди курдов мы знаем, да, там, мы как курды, мы знаем, что там происходит, но от внутри что происходит? Какие там вот противоречия внутри вот этих групп? Вы вот отметили, что там есть определенные исторически сложившиеся семьи. И вот что внутри происходит вот, с шиитов и суннитов? Ну, и курдов тоже, я думаю, ваша позиция, ваша, значит, оценка тоже интересна. Да, спасибо большое. Но я думаю, что про курдов вы прекрасно знаете. Мне кажется, что главное отметить здесь, просто, может быть, для кого-то из зрителей могло быть интересно, курды прошли и продолжают проходить, и, по-моему, достаточно успешно, через этап, скажем так, поколенческого перехода, когда власть переходит от там, отцов к сыновьям, от дядей там, к племянникам, да, и пытаются те значит, люди, которые находились у власти, сохранить ее, но уже у своих сыновей и так далее. При этом что нужно отдать должное, что они готовили на протяжении достаточно долгого периода своих сыновей к тому, чтобы они пришли и уже были достаточно опытными для того, чтобы справляться с теми государственными задачами, которые на них падают. Да, это к вопросу об элите. Элита проходит через поколенческий переход, и поэтому у нас появляются вот эти вот новые лица, которые достаточно уже опытные, да, то есть президент, да, Ниширван Барзани. Он достаточно опытен, он на протяжении там долгих лет уже занимал позицию премьер-министра и так далее. То есть здесь приблизительно все понятно, с чем это связано. То же самое, если мы будем говорить не только о Демократической партии Курдистана, которая так делает, но и о Патриотическом союзе Курдистана. Да, это две ключевые группы. В Патриотическом союзе Курдистана происходит приблизительно то же самое. Вы знаете прекрасно, что сейчас руководящие позиции занимают представители семьи Талабани, и здесь как бы все очень понятно, все достаточно прозрачно. Другой момент, что есть вопросы очень серьезные у курдского населения к тому, как пойдет развитие экономики, как пойдет развитие Курдистана дальнейшее. И проблема не только в элитах иракского Курдистана, но и в том, как Багдад видит курдскую ситуацию. Поэтому, поскольку все взаимозависимо. Если нет внятной стратегии Багдада, то невозможно сформировать понятную стратегию иракского Курдистана и курс, понятный для как бы, курдского населения. Если говорить о Багдаде, то Багдад... Поэтому все реагируют, да? Поскольку нет стратегии, все реагируют. Реакция – это главное, что есть, как у курдов, так и у всего остального Ирака. И если взять Багдад, то он разобщен. Вы говорили про значит, семьи, что происходит внутри шиитской, например, общины, да? Но самое главное, если отталкиваться от новостей, мне не нравится отталкиваться от новостей, но так или иначе, да, если отталкиваться от новостей, от того, что значит, идут какие-то постоянные там атаки дронов небольших, но дронов на отдельные там интересы США в Ираке, понятно, что идет такое постепенное выдавливание американцев из страны, или как минимум постепенное оказание давления на американцев
где бы они ни располагали свои позиции. На отдельных иракских базах, на базах, там, не знаю, в иракском Курдистане и так далее. Это особо не важно для тех, кто этим занимается. Считается, что это делают отдельные шиитские группы внутри тех проиранских формирований шиитских, которые есть в Ираке. Они не представляют иракское большинство, они просто активны, да, то есть это, если хотите, это активное меньшинство, но оно активно. И вот внутри уже них есть определенное, то есть это дробление, да, то есть если мы идем по новостям, это уже дробление тех шиитских политических сил, которые у нас есть в стране, и тех шиитских политических группировок, да, я имею в виду вооруженных группировок, которые есть в Ираке. Они в Ираке уже с 2003 года, а формировались они и до того, да, то есть и во время, в период власти Саддама Хусейна. Но вот сейчас они продолжают проходить через трансформацию. И я не согласен с теми, кто начинает утверждать, что это Аль-Хашд аш-Шааби. Нет, это не совсем Аль-Хашд аш-Шааби. Это отдельные группы внутри группировок Аль-Хашд аш-Шааби, которые могут вести какую-то свою политику. Это не позиция там самих Аль-Хашд аш-Шааби. Понятно, что вот этот вот орган, который был создан в 2014 году для борьбы с террористами из исламского государства, которые признаны в РФ тоже террористической, этот орган сыграл свою роль. И на тот момент, когда нужно было бороться с исламским государством, нужно было устанавливать власть, они, так сказать, оказали свое влияние. Я до сих пор помню, был в университете Сулеймании, американском университете Сулеймании, я помню, там выступал представитель от Аль-Хашд аш-Шааби, причем он сидел рядом с представителем Пешмерга, представителем Министерства обороны Ирака и так далее. То есть это были вот ряд институциональных представителей институтов, отвечающих за безопасность в Ираке. И этот представитель от Аль-Хашд аш-Шааби откровенно говорил, что нас боится Даиш. Даиш не боится Пешмерга, Даиш не боится никого других. Даиш не боится иракскую армию, Даиш не боится федеральную полицию, Даиш боится Аль-Хашд аш-Шааби. И эта гордость, которая была вот в этих людях, она действительно на тот период времени была достаточно популярна по всему Ираку. И здесь я бы хотел отметить, что Ирак, наверное, не очень правильно видеть исключительно в тонах там, шииты, сунниты, курды. Это не совсем так, это не совсем правильно. Ирак – это сложнее. У нас там и много смешанных семей, то есть хотя бы это только говорит о том, что Ирак – это более сложное образование, чем так просто видеть его этноконфессионально. Но как бы вот тогда, на тот период времени, действительно это было актуально. И сейчас, если брать Аль-Хашд аш-Шааби, то их популярность уменьшилась, мне кажется. Те протесты, демонстрации, которые были в 2019 году или которые проходят сейчас, они уже не совсем, они зачастую несут в себе заряд иракский националистический, и это не совсем то, что могло бы играть на пользу вот этого вот меньшинства проиранского в Аль-Хашд аш-Шааби, о котором я говорил. Аль-Хашд аш-Шааби само по себе внутри – это не единое образование. Внутри там есть так называемые Аль-Хашд аль-Вулай, это те, которые сформировались непосредственно в Ираке, у атабатов, скажем так. Это при мечетях, при тех, вот, которые есть в Ираке, в Наджафе и не только, да, то есть в Кербале. Вот эти вот все люди, которые пришли на зов верховного духовного лидера шиитов Ирака, Али ас-Систани, вот эти люди являются собой основу хашд, но они как бы больше приближены к иракской государственной политике, скажем так. Но внутри хашд есть и другая группа. И вот эта вот меньшая группа, которую зачастую называют вот ту, про которую я говорил, это хашд аль-Марджаи. И вот есть вторая группа, хашд аль-Вуляи. Она больше такая проиранского толка.
да, за те позиции, которые есть в Иране, за ту идеологию, которая есть в Иране и так далее. Вот они меньшинство, но активное меньшинство, поэтому они создают главную проблему для американцев сегодня в Ираке. И здесь, мне кажется, кроется вот то, о чем мы говорим. Это если брать шиитскую общину. То есть она разделена чисто на уровне безопасности, разделена. Та ситуация, которая сложилась в Багдаде, когда отдельные группы Хашд пошли против иракской армии, она, конечно, привела к напряженности, но все-таки ее удалось преодолеть, потому что никто не хочет выхода ситуации из-под контроля. Есть каналы договоренности между отдельными группировками, политическими силами в Ираке. И именно поэтому все избегают деградации ситуации дальше. Ираку всегда удается в последний момент консолидироваться, в последний момент найти возможность выйти из той ситуации, которая складывается. Я надеюсь, что так дальше у политических сил получится урегулировать все их проблемы, не прибегая к тем или иным вооруженным группировкам, которые у них есть. Тем более, что парламент Ирака это достаточно разветвленный, это достаточно инклюзивный, скажем так, не до конца, но инклюзивный орган, где представлены самые разные политические группы. От там суннитских сил, которые имеют своего спикера в парламенте, да, которые тоже разъединены, разобщены и переживают кризис, но вот от суннитских сил через шиитские силы и курдские, которые на самом деле так уже воспринимать нельзя, потому что если мы говорим о коалициях в парламенте, если мы говорим о назначении тех или иных лиц во главе отдельных министерских позиций, это всегда разговор о договоренностях. Это на самом деле хорошая картинка, Нури Аль-Малики увидели. Вот, это всегда разговор о договоренностях, но в конечном счете, конечно, даже там позиция премьер-министра, никогда не знаешь, какая политическая сила выступает за нее. Это не всегда там только шииты проголосовали и выбрали премьер-министра. Нет, у всех есть свой голос, у всех есть свое видение. И иногда мы видим, что отдельные шиитские силы друг против друга настроены, но за счет того, что на стороне шиитской силы там Демократическая партия Курдистана или Патриотический союз Курдистана, значит, она побеждает, добирая места в парламенте на ту или иную позицию. То есть вот здесь кроется очень многое. Мне кажется, что вот будущие выборы, которые пройдут по несколько иным правилам, не как раньше, они могут привести нас к интересным результатам. Хотя, мне кажется, и предыдущие выборы тоже были интересны. С распадом коалиции партии Дауа, Нури Аль-Малики, которого мы видели, с, так сказать, новыми людьми на позициях премьер-министров. Да, спасибо, Руслан. Ну, тема, которую мы не можем обойти, это, вот вы как-то коснулись ее, это вот противостояние в Ираке между США и Ираном. Вот насколько вот тут есть баланс, или как это может долго продолжаться, и есть ли вот это выход вот из этой ситуации, вот из этого противостояния, и готовы ли политические вот силы Ирака найти вот баланс вот между этими двумя, значит, странами, чтобы нормальная страна нормально развивалась? Спасибо большое. Ну вот есть тема, мне кажется, которая важна, это стратегический диалог, который был начат между Ираком и США. И на самом-то деле он оказался, ну скажем так, мертворожденным. Можно было не называть стратегический диалог стратегическим, а просто как бы делать все то, что делали до того. Поскольку никаких серьезных результатов этот стратегический диалог не приносит. И идея была в том, что, там, вы помните, это голосование в парламенте Ирака, когда парламентарии проголосовали за вывод всех иностранных сил из страны. Это было сделано после того, как американцы убили с помощью дронов
убили Касема Сулеймани, да, главу корпуса, главу Аль-Кудс, да, корпуса стражей исламской революции, вот этого подразделения. И вместе с ним был Абу Махди аль-Мухандис, об этом нельзя забывать, потому что это важно для Ирака. Он был ключевой фигурой, достаточно серьезный политический лидер, который многое сделал для того, чтобы победить Даиш. Но, конечно, мне кажется, что он мог мешать огромному количеству политических сил в Ираке, имея такую серьезную, не просто там определенную популярность, но и, там, несмотря на то, что к нему могут по-разному относиться. Опять же, мы говорим про Ирак, в котором очень много разных мнений. Это разобщенная страна, расколотая страна и расколотое общество. Конечно, у всех там свое мнение по поводу того, как относиться к человеку, но он обладал серьезным влиянием на процесс принятия решений, и мы рассматриваем это только с этой точки зрения. Да? То есть, если мы говорим о политическом процессе, он обладал своим влиянием на него. И убийство этих двух значимых для иракской политической арены фигур, конечно, привело к реакции, серьезной реакции отдельных членов иракского политического истеблишмента. И тогда, как сейчас помню, Абдель-Махди, будучи исполняющим обязанности премьер-министра, да, он уже был вынужден уйти в отставку после того, как все протесты привели к этому, после того, как сам Аль-Систани, так сказать, выступил против поддержки его правительства, скажем так, обращаясь к парламенту. Я очень хорошо помню это, да, то есть Абдель-Махди держался до последнего момента, пока не выступил Марджаия. После этого пришлось уйти. Так вот эта ситуация с убийством этих двух фигур, и когда Адиль Абдель-Махди пришел в парламент и просил парламент проголосовать за решение, которое бы привело, так сказать, к консолидации иракских сил безопасности, неба и так далее. То есть вот эта ситуация, сегодня мы продолжаем ее переживать. Она привела к решению парламента, но вопрос в том, как бы оно исполнялось. После того, как было сформировано правительство Аль-Кадеми, все прекрасно поняли, что разговор, скорее всего, пойдет в другом русле. Если американцев, наверное, будут оставлять, а не заставлять уходить. На самом деле, даже сами американцы, несмотря на то, что они там в риторике говорили, что они хотят уйти из Ирака и так далее, они этого не сделают по нескольким причинам. Пока еще нету понимания того, как быть. Хороший маркер – это то, что американцы делают в Сирии. Да, то есть, как только американцы начнут в Сирии идти на какие-то шаги, которые подсказывают, что американцы выходят, вот тогда можно будет говорить о том, что там действительно и в Ираке будет происходить то же самое. Но до тех пор, пока американцы не ушли даже из Сирии, в Ираке они точно остаются, потому что любой подвоз любых вооружений, там, любые поставки, которые нужны в Сирии американцам самим для, так сказать, своего установления там, да, они все идут через иракскую территорию. Об этом прекрасно знают в иракском Курдистане, и скажем так, не без ведома, а где-то даже не без поддержки этим занимаются. То есть американцы продолжат искать возможности для того, чтобы объяснять лишний раз и себе в первую очередь, но и иракцам в том числе, почему они нужны в Ираке. Хотя многое может поменяться после того, как американцы договорятся с иранцами по СВПД, по совместному всеобъемлющему плану действий, по иранской ядерной программе и так далее. Мне кажется, что действительно Ирак зависит от того, какова судьба будет у США с вот этой вот ядерной программой. Даже сейчас все реагируют, потому что мы видели, что на выборах в Иране там стражи не допустили огромное количество лиц, которые были бы удобны для переговоров с американцами. А сейчас пошла некая такая обратная обстановка, когда пытаются кого-то вернуть. Это говорит о чем? Это говорит о том, что нету
нету действительно никакого понимания, как пойдут результаты нынешних переговоров в Вене, и не только где, да, то есть в закулисье между американцами и иранцами. Это говорит о том, что никто не знает, получится ли там за несколько дней до выборов выйти все-таки убрать часть санкций, которые американцы имеют против Ирана. И если действительно это произойдет, то может измениться вся реконфигурация региональной политики. Я думаю, что если этого не произойдет, соответственно, выиграет достаточно такой человек из лагеря такого консервативного в Иране. А если это произойдет, соответственно, если выигрывает человек из консервативного лагеря, он тоже пойдет общаться и разговаривать с американцами, но уже разговор будет, мне кажется, немножко иной. Уже будет немножко другая ситуация, другая динамика. Ирак, безусловно, от нее зависит, но я думаю, что вот иракские власти, то, что они делают сейчас, они делают правильно. Они стараются найти свою нишу, и они ее находят в договоренностях между иранцами и саудитами. Они понимают, что если вдруг американцы договорятся с иранцами, то нужно будет как-то заскочить в уходящий поезд. В принципе, это логика из Саудовской Аравии в том числе. То есть здесь все пытаются, так сказать, застраховаться. Знаете, как говорят экономисты, хеджировать риски. Вот эти вот риски, они важны. Ясно. Сейчас вот, Руслан Шакирович, тема, которая наиболее, наших зрителей, наверное, интересует, это отношения Багдада с Эрбилем. Мы, в принципе, знаем, что там целый комплекс вопросов. Это и вопрос нефти, и сложные территории, и финансирование Пешмерга, и некоторые другие вопросы. Вот я хотел бы, чтобы вы свою точку зрения на вот этот вопрос, вот отношения Эрбиля с Багдадом нам рассказали. Да, спасибо большое. Но отношения, вы правильно говорите, я могу скорее только с вами соглашаться, да, то есть это действительно комплексные вопросы, они достаточно сложные, и я всегда рад, на самом деле, я вот помню, мы тоже с вами выступаем в рамках круглых столов, я всегда рад услышать вас, потому что вы детальнее знаете, что там происходит, вот конкретно по этой линии. Но, на мой взгляд, сегодня немножко успокаивается та динамика, которая была, в 2017 году. Да, вот это было тяжело, действительно. В 2017 году у меня вот перед глазами картина, когда я должен вам признаться, в 2017 году я был в Иракском Курдистане, и накануне референдума видел, какая там была атмосфера, и все шло, конечно, все понимали, к чему все шло, чем закончится, но проблема была в том, что не было детального понимания. Мы общались с государственными деятелями, у них были какие-то планы, они говорили, мы образуем совместную комиссию с Багдадом, мы будем хорошими соседями и так далее. Но базиса того, а что же дальше, на самом-то деле до конца было неясно. То есть вот конечной стратегии вот на день после референдума было неясно. Я думаю, что какие-то идеи были на самом верху, конечно. Вот с этими людьми мне не удалось поговорить. Но вот на среднем уровне чиновников они не до конца понимали, куда шли. Они, конечно, поддерживали, они, конечно, развивались, но они не до конца понимали, куда шли. И вот та динамика, которая была в отношениях между Багдадом и Эрбилем, а потом после референдума что произошло, мы помним, да, вот эти вот спорные территории вы сказали, да, потом была не только Хаш-Шаби, но и там определенные части, верные премьер-министру, так сказать, выдвинулись и смогли занять позиции. Я не совсем согласен с тем, как иногда воспринимали вот в тот момент эту ситуацию в самом Иракском Курдистане, поскольку сразу все начали навешивать ярлыки на те или иные политические группы, кто-то стал кого-то обвинять в том, что они предатели и так далее и тому подобное. Так делать, конечно, нельзя. Это неправильный подход. Нужно смотреть в корень проблемы.
А корень проблемы заключался в том, что единого понимания, окончательного понимания того, как все будет выглядеть в день после референдума, его не было. То есть не успели договориться до конца со всеми, разделить ответственность и разделить как бы это понимание между всеми сторонами. Я имею в виду внутрикурдскими. Вот это было. Именно поэтому потом все начали друг друга обвинять в предательстве или там неосмотрительности. Вот здесь, мне кажется, важно, что важно для курдов. Конечно, иракский Курдистан и его успехи, которые были сделаны за большое количество времени, да, безопасность, которая есть в иракском Курдистане, она будет продолжаться поддерживаться многими глобальными игроками, включая и в первую очередь Соединенными Штатами. И здесь, конечно, я не вижу, почему там Ирак, да, то есть багдадское правительство, пойдет на какие-то существенные уступки. Скорее всего, этого сделано не будет. Я имею в виду в вопросах безопасности, в вопросах там поставок существенных вооружений, да, такого не будет. Они будут продолжать как-то пытаться ограничивать иракский Курдистан от того, чтобы получить, например, там, существенные вооружения, которые могут получить иракский Курдистан. Но действительно много моментов, в том числе относительно спорных территорий, да, ведь сумели в какой-то момент остановиться и договориться. Вот сумели там до референдума, например, воевать вместе против исламского государства. Может быть, там, с разных фронтов, но была координация. Я думаю, что вот этот позитивный опыт, и я помню, тоже приезжаю в Багдад, общаюсь с иракскими отдельными политическими деятелями, они мне говорили, что поскольку вместе боролись против Саддама Хусейна в те годы, да, нынешние власти в Ираке и курдская элита, поскольку они вместе боролись против Саддама Хусейна, у них всегда есть возможность понять друг друга. И действительно мы видим, что курдские лидеры постоянно приезжают в Багдад, они постоянно разговаривают с иракскими лидерами и наоборот. Им удается договориться о том, кто занимает какой пост, как идет распределение финансовых потоков, хотя здесь, конечно, это главная проблема между двумя сторонами, учитывая, что и курды тоже добывают нефть, и иногда там иракские стороны. Я помню, как министр нефти, например, в прошлом году обвинил, так сказать, иракский Курдистан в том, что иракский Курдистан добывает больше нефти, чем полагается, несмотря на договоренности. Но нужно сказать честно, как бы Ирак сам тоже добывает больше, чем нужно, чем договоренности, чем ОПЕК+. Поэтому здесь все лукавят, все пытаются, так сказать, свою выгоду найти. И только прагматизм, на самом деле, должен помогать как-то, так сказать, нити связывать. Вот эту вот всю ткань, которая есть между иракским Курдистаном, между Эрбилем и Багдадом, связывать. И действительно они связаны. Я понимаю там чаяния, которые есть у большой части курдского населения, о том, что там мы сами по себе, нам не повезло с соседями. И я не только про иракцев, но и про турок или иранцев. Но как бы в конечном счете приходится договариваться, приходится искать возможности, как жить дальше вместе. И мне кажется, что до какой-то степени это удается. Вот нынешние выборы, которые у нас скоро пройдут, они пройдут немножко по другим правилам. Это немножко был принят новый закон, вы знаете, и он, возможно, будет чуть более репрезентативный. И тут главное, мне кажется, что есть, главные вопросы, которые есть у курдского населения, в том числе о том, как и насколько эффективно будет действовать власть. Мне кажется, элиты, конечно, скорее постараются, так сказать, сохранить свои позиции, консолидировать свои позиции и так далее. Но вот насколько эффективна будет система, как она эффективно будет работать и на что будут власти обращать внимание, вот это важно. Откуда будут идти инвестиции, как пойдут договоренности.
Но сейчас пока что, кстати, интересная динамика по нефти. Я, наверное, заканчиваю эту речь, да, то есть главное это ОПЕК+. Да, то есть для Ирака это сейчас принципиальная проблема. Ирак по ОПЕК+, добывает больше, это значит, что он должен сокращать больше. И есть компенсация, которую на Ирак наложили. И вот эта вот компенсация нефти, да, то есть ее сокращение, Ираку еще предстоит произвести. Я думаю, что здесь вот сейчас Багдаду и Эрбилю нужно просто договориться друг с другом, как сократить добычу таким образом, чтобы как бы выглядеть лучше в глазах своих, так сказать, партнеров по ОПЕК+, поскольку, ну, действительно ситуация не очень правильная. Да, спасибо, Руслан. Ну, мы вот говорили о соседях, вот, в частности, и о глобальных игроках, в частности, об Иране и США, но, как мы знаем, влияние на ситуацию в Ираке оказывает в том числе и Турция. И вот в последнее время мы видим, участились там бомбардировки территории иракского Курдистана и Ирака, вот, в частности, в Шангале, там, в Санджаре, там, вот сегодня бомбардировки Махмура, это лагеря беженцев и так далее. Вот как вы вот эту ситуацию прокомментировали бы, вот, влияние политики Турции, действий Турции на ситуацию в Ираке? Но к Турции есть много вопросов. Несмотря на то, что турки преследуют, как они говорят, вопросы своей собственной безопасности, но по пути, на самом-то деле, они нарушают территориальную целостность и суверенитет соседних государств. Это происходит не только в Ираке, это происходит и в Сирии в том числе. Да, то есть турки своими вооруженными силами присутствуют на территории этих стран. И это, конечно, я бы сказал, и в Дамаске, и в Багдаде воспринимается как нарушение суверенитета. А если есть какая-то альтернатива, то это совместные какие-то патрули или что-то в этом роде. Да? То есть вот это вот совместное патрулирование, оно может быть полезным. Это то, что делает Россия, например, в Сирии, да, с Турцией. Совместное патрулирование отдельных районов. Тогда это говорит о том, что турки не нацелены на там, оккупацию земель соседних государств, там, арабских стран, да, а, так сказать, на действительно какой-то адекватный ответ на те вызовы и угрозы, которые могут быть из там, Сирии или Ирака. Но при этом мы как бы конкретно видим, что сейчас политика Турции в там, Ираке, она достаточно двойственна. Да? С одной стороны, они продолжают работать, и торговый оборот, если посмотреть, например, иракского Курдистана с Турцией, да, он достаточно высок, и Турция очень важна для иракского Курдистана. Понятно, что в немалой степени это обеспечивается самими курдами в Турции, живущими. Да, то есть это тоже важно упомянуть, потому что очень многие думают, что это вот Турция сама по себе так делает. Нет, тут есть и другой аспект, курдский аспект уже в Турции, и о нем тоже важно говорить. Там, я помню, вот в конце прошлого года были разговоры о том, чтобы запретить прокурдскую партию в Турции. Это тоже никак, ну, с позитивом не воспринималось вне страны, да, то есть как бы, если говорить о там вообще западных государствах, то они откровенно сказали о том, что это как бы это расчищение оппозиционных партий в Турции. Это ведет к тому, что отсутствует репрезентация огромной части населения. И вот этот момент, конечно, мне кажется, не очень позитивным, но это чисто турецкая, внутриполитическая турецкая история, пусть она останется во внутренней политике Турции. Вопрос в том, что вот в Ираке и в Сирии у Турции, если она действительно хочет проводить какие-то операции и так далее, должны быть договоренности с официальными властями. И эти официальные власти должны подтверждать или, там, например, наоборот, отрицать или не позволять, чтобы это происходило. Вот я бы в этом ключе на самом деле выразил. То же самое вот в отношении в отношении там, Турции с Сирией.
коль скоро у Турции есть какие-то проблемы там, в Сирии, там, для их решения необходимо, там, чтобы Анкара и Дамаск взаимодействовали друг с другом напрямую. И Анкара должна там выразить... Понятно, что в реальной политике, о которой мы говорим, да, реал-политик, каждый действует с позиции, которая у него есть, и Турция действует с позиции силы. Говорит ли это хорошо о Турции для там, арабского населения Ирака и Сирии? Я думаю, нет. Говорит ли это хорошо с точки зрения курдского населения Ирака и Сирии? Я тоже думаю, нет. Но этот выбор, который Турция сделала для себя, и пока у нас идет на Ближнем Востоке реал-политик, к сожалению, оно так и будет. Конечно, в конечном счете там, политика внешних и региональных держав должна быть направлена на восстановление государственных институтов, восстановление государственности, на установление прочных связей экономических между государствами Ближнего Востока, да, восстановление экономик и политических связей, адекватное восприятие друг друга и формирование образа будущего. Вот этого всего на Ближнем Востоке нет. Есть отдельные стратегии Турции и Ирана, нет никакой стратегии арабских государств, нет никакого образа будущего или видения будущего. И вот это главная проблема. В тот момент, когда появится какой-то образ будущего или видение будущего в этих странах, может быть, и удастся решить огромное количество проблем, с которыми сегодня сталкивается Ближний Восток. Но, конечно, есть и негативное воздействие глобальных игроков, но в первую очередь Соединенных Штатов. Мы посмотрим, насколько Соединенные Штаты при новой администрации действительно не заинтересованы в продолжении развития своего присутствия в регионе. Но это тоже такой вопрос относительный. Да, спасибо. Ну, когда мы говорим о политике Турции, да, в Сирии, в Ираке, как мы знаем, поводом, оправданием вот этих действий она всегда приводит наличие там баз Рабочей партии Курдистана. Вот просто очень коротко, как вы оцениваете саму деятельность этой партии, Рабочей партии Курдистана, для понимания того, о чем мы говорим, это, мне кажется, очень важно. Угу. Ну, Рабочую партию Курдистана, понятно, что у них есть долгая история борьбы с турецкими властями, и официальная российская позиция заключается в том, что это внутренняя политика Турции, мы во внутреннюю политику не вмешиваемся. Когда Турция начинает, так сказать, агитировать за то, чтобы в России там РПК были признаны там террористами, например, да, все очень просто. РПК никогда не действовал на территории Российской Федерации и никогда не действовал там против интересов Российской Федерации. Поэтому этот вопрос, он особо и не стоит, он особо и не нужен для России, он не в приоритете. И в целом Рабочая партия Курдистана, она в первую очередь выражает интересы части, я отмечу, части, курдского населения Турции в первую очередь. То, что они были в свое время, вы знаете историю, да, в свое время они были потеснены, часть их сил остановилась там в Ираке, часть сил сегодня достаточно преуспевает в Сирии, и они контролируют достаточно серьезную, обширную территорию. Сирийский трек, мне кажется, если задеть, то как бы ни заретушевывали Рабочую партию Курдистана, да, американцы сделали ребрендинг, они придумали сирийские демократические силы, они придумали там еще что-то, подключили туда какие-то арабские племена и так далее. Как бы они ни пытались их скрыть, все прекрасно понимают, что Рабочая партия Курдистана – это серьезная сила, и это главная сила, которая есть в так называемых сирийских демократических силах. Мне кажется, что в конечном счете им придется пойти на договоренности с Дамаском, поскольку долго так продолжаться ситуация не может. Американцы не будут долго находиться в Сирии, и уже были примеры, когда там решение Дональда Трампа, помните, да, когда он оставлял часть позиции, Россия не могла вмешаться в этот процесс, Турция, соответственно, выдвинулась против,
отдельных курдских сил на северо-востоке Сирии. И вот эта вот ситуация была остановлена только потому, что в какой-то момент удалось договориться, что российская военная полиция вместе с сирийскими правительственными силами заходят и останавливаются на определенной части на северо-востоке Сирии для того, чтобы остановить дальнейшее турецкое продвижение. Кто сказал, что мы освобождены от этого сценария в сколь-либо обозримом будущем? Кто сказал, что этого не произойдет в будущем? Об этом нужно постоянно думать. Я знаю, что представители Рабочей партии Курдистана, опосредованные ее представители, через сирийские демократические силы, так скажем, они работают в Вашингтоне, работают очень круто, они пытаются общаться с американцами, американцы приезжают к ним в Сирию, да, пытаются с ними тоже разговаривать. И здесь они все заявляют о союзнических отношениях и так далее и тому подобное. Но насколько долго эти союзнические отношения могут продолжаться? Мне кажется, что курды в первую очередь должны задавать себе этот вопрос всегда, поскольку, все-таки история американцев на Ближнем Востоке, она, скажем так, не говорит в пользу того, что американцы – это очень ответственные, очень, так сказать, надежные союзники. Да, у них есть ресурсы, но как надежные союзники, это преувеличение достаточно серьезное. Наверное, так бы я прокомментировал. Что ж, у меня тема у нас, конечно, очень такая обширная, многоплановая. У меня два вопроса еще осталось, которые я хочу задать. Единственное, прокомментировать ваше по Рабочей партии Курдистана, то подразделение, которое в Сирии, там тоже не совсем так просто. Там тоже в самой этой структуре Рабочей партии Курдистана тоже наблюдаются несколько течений. И какое из них, так сказать, какая линия в этой структуре победит, это тоже, как и все, что вы говорили, тоже неопределенно. Я хотел бы, поскольку вы компетентны в этой области, чтобы вы нам рассказали о позиции России, Ирак, политики России в отношении Ирака. На мой взгляд, довольно сбалансированная, особенно если касается этого отношений Багдада и Эрбиля. Как вы, понимаете эту политику России в отношении Ирака? Да, я думаю, что если говорить об экспертном уровне, да, Ирак России нужен, но с точки зрения того, что делают все арабские государства, с точки зрения того, чтобы иметь некий полюс, к которому можно обернуться и показать американцам, что мы сюда тоже повернулись. И только с этой точки зрения, мне кажется, иракцы в основном, не только иракцы, это не к вопросу только об иракцах, да, так саудиты делают, так все остальные делают. Все хотят американцам показывать, что а есть китайцы, а есть там русские, а есть еще кто-то. До тех пор, пока они это будут делать, это означает, что у них нет своей собственной внятной стратегии работы на двустороннем треке с теми или иными игроками. Но, конечно, если экспертно это видеть, да, то есть это мое личное видение. Я предполагаю, что так было и раньше, и так остается сейчас. Где Россия действительно важна, и где непосредственно российская политика в отношении Ирака проявляется, это, конечно, с точки зрения энергетики и безопасности. Если говорить про безопасность, Ирак продолжает закупать российские вооружения и продолжает обсуждать закупку российских вооружений. Ирак знает, что Россия – это та держава, которая может выступить надежной в моменты кризисов. Помните 2014 год, когда ИГИЛ наступали, у Ирака не было вооружений, иракцы попросили американцев, чтобы американцы им поставили, согласно контрактам уже подписанным, чтобы американцы им поставили те вооружения, которые иракцы просили, за которые заплатили, а американцы сказали, это займет время. Иракцы обратились, так сказать,
увеличивали время этих поставок. Иракцы обратились к России, и Россия в рамках уже подписанного контракта к тому моменту, да, то есть как бы подписанного за 2 года до того, достаточно оперативно поставила все эти, там в том числе были самолеты, вертолеты, и достаточно оперативно поставила вот эти вот, как минимум, воздушные суда для иракской армии. Это помогло иракцам на первоначальном этапе попытаться остановить продвижение террористов. Я думаю, что об этом хорошо знают иракские военные, и именно поэтому и иракские парламентарии в Комитете обороны, да, Ирака и в парламенте Ирака, и в Минобороны Ирака, они лишний раз всегда рассматривают возможности новых поставок вооружений из России. Да, законченные контракты с Т-90, которые были поставлены Россией в Ирак, это все достаточно позитивно влияет на, как минимум, сотрудничество в сфере безопасности. Оно есть, оно продолжает вестись, в том числе и с точки зрения как бы безопасности границ Ирака и Сирии, да, то есть там, где они пересекаются. И, так сказать, спецслужбы работают. Был Багдадский координационный центр, который работал, я точно не знаю, продолжает ли он свою работу сейчас, это надо как бы посмотреть. Но так или иначе, с точки зрения безопасности для России важно, чтобы в Ираке было стабильно. России важно, чтобы Ирак, наконец, как бы восстановился. А если говорить про иракский Курдистан, то здесь тоже достаточно серьезные отношения между Россией и Ираком. Российские компании работают в Ираке, были среди первых, даже несмотря на то, что были небольшие проблемы с иракским федеральным правительством в Багдаде, но российские компании крупные, как Роснефть, но не только, работают в Ираке и как бы ведут достаточно серьезную, они как бы не только как бы добыча нефти, но и инфраструктура, да, то есть зачастую выстраивается за счет российских компаний. Вот для курдов, мне кажется, это очень важно. Я помню, на момент тоже референдума очень позитивно относились к России. Российская позиция в отношении референдума была понятной. Россия тогда сказала: мы понимаем курдские чаяния, но любой разговор, и мы поддержим как бы курдский, допустим, суверенитет в том случае, если будет договоренность между Багдадом и Эрбилем. То есть вот в тот момент, когда обе стороны согласятся, мы поддержим. Это достаточно внятная позиция очень многих игроков на международной арене. Я думаю, что к ней вряд ли могут быть какие-то вопросы. И второй момент, да, то есть если не говорить про безопасность, есть еще энергетика. Я коротко сказал о ней по вопросу Курдистана. Если говорить про энергетику в Ираке, российские компании, крупнейшие российские компании, очень здорово там представлены. И «Лукойл», и «Газпромнефть», и здесь не только разговор о нефти, но и о газе. И как бы завод был построен, который не позволяет, например, «Газпромнефть» построили завод в Ираке, который попутный газ как бы не сжигает, а делает, так сказать, тоже на пользу. То есть экологичные абсолютно методы работы были выстроены, и это пользовалось, так сказать, достаточно серьезным уважением со стороны иракского Министерства нефти. То есть здесь серьезные налаженные контакты, и тоже в рамках ОПЕК+, серьезные отношения. Мне кажется, что Россия в этом плане выгодна для Ирака, но я уже и не говорю об образовательном моменте. Да, в России учатся тысячи иракских студентов, в Россию приезжают иракские дипломаты для того, чтобы пройти тоже какое-то повышение квалификации. Да, то есть и контакты достаточно серьезные. Сейчас вот направился в Ирак новый российский посол. Я думаю, что мы не так далеки от новой встречи межправительственной комиссии между Россией и Ираком, где обсуждаются все эти вопросы. И, безусловно, потенциал для дальнейшего развития отношений он есть, он достаточно серьезный, и к этому серьезно относятся в Ираке. Проблема только в том, что иногда по каким-то вопросам на Ирак давят американцы, заставляя их не идти там на подписание тех или иных контрактов, не идти на обсуждение по тем или иным вопросам.
и вот эта вот реальность, в которой мы сегодня существуем. Россия понимает свое место в Ираке, понимает, что есть ограничения. Мне представляется, да, что Россия понимает, что есть ограничения в Ираке, есть другие игроки, которые лучше представлены, у которых есть люди на земле, у которых есть серьезная поддержка. Но так или иначе, если даже посмотреть на отношение к России, мне кажется, что оно скорее больше позитивное, чем, вот, например, к тем же, если говорить не политически, да, то есть у населения, оно больше позитивное, чем негативное, чем там, у американцев, например. Да, я согласен. Отношения между Россией и Ираком, они, в общем-то, давние. Еще, по-моему, со дня основания этой страны на официальном уровне, но мне, как руководителю одной из общественных организаций, хотелось бы заметить, что вот на уровне, вот, как говорится, народной дипломатии, да, вот это, тут, по-моему, непаханное поле, которое, к сожалению, не освоено. Руслан, последний вопрос мой такой, немножко, может быть, провокационный. Некоторые эксперты отмечают, что сегодня Ирак – это, ну, как бы не состоявшееся государство, и вы тоже сами отметили в своем выступлении, как много вопросов, да, как много проблем. И как вы, что вы можете сказать, есть ли будущее у этого государства, сохранится ли оно? Дело в том, что некоторые эксперты считают, что эти государства, да, вот Ближнего Востока, они были созданы искусственно. Ну, мы историю знаем, там, да, вот там Сайкс-Пико и так далее и тому подобное. И что необходимо переформатирование вот этого региона. Вот как вы вот эти мысли этих экспертов прокомментировали? Да, спасибо большое. Но мне кажется, даже исторически, если посмотреть, по Сайкс-Пико была одна карта. По Северскому мирному договору получилась другая карта. А в реальности потом в итоге все договоренности нарушил британский генерал, захватив Мосул, который должен был перейти под мандатной Франции территории, и получилась третья карта. Соответственно, эти карты определяли баланс сил, который складывался в регионе на тот период времени, да, по окончанию Первой мировой войны, по итогам распада Османской империи и так далее и тому подобное. Турки продолжают думать о Мосуле, считая, что они имеют какую-то ответственность за нее, хотя, конечно, уже давно понятно, что вот Мосул существует вот в тех рамках Ирака, который сложился. Я убежден, что у Ирака есть возможность, есть серьезный потенциал для того, чтобы вернуться на не только региональную, но и на мировую арену, как государство состоявшегося. Но это будет зависеть, это необходимо, как бы мне кажется, 2 поколения для того, чтобы это произошло. Поскольку многие будут спрашивать, да что ж такой молодой человек это все обсуждает, поскольку молодой человек, я буду больше позитивен, чем пессимистичен в отношении будущего национального государства Ирака. Я считаю, что да, это вопрос поколений, но несмотря на то, что мы все пессимистичны в отношении среднесрочной перспективы, но в дальнюю Ирак сможет состояться, и тот националистический заряд, который есть у иракцев, он и составит новый Ирак. Мы сегодня получили Ирак, который есть результат сначала десятилетия санкций, а потом вторжения внешней силы. В какой-то момент, мне кажется, от этого бардака все устанут, и получится выстроить новую систему. Как это будет сделано, это второй вопрос, но мне кажется, что новая система так или иначе должна будет появиться с уходом того поколения, которое пришло во власть после 2003 года. Они до сих пор у власти,
они до сих пор живут на той системе, которую выстроила конференция в Салахаддине, вот это вот Мухассасата Эфия. От нее никто никуда не делся, но эта система сама себя воспроизводит, и в какой-то момент мы можем увидеть ее крах. Но за крахом следует новая система, а может и возрождение. Мне кажется, что надежда должна быть на то, что все политические силы и группы в какой-то момент смогут консолидироваться, понять, что есть национальные интересы Ирака, понять, что нельзя и не стоит надеяться на глобальные силы, необходимо решать внутренние проблемы. Нужно верить в молодежь, нужно верить в иракскую молодежь, как в иракскую, так и курдскую молодежь, которые смогут не просто воспроизводить то, чем занимались их отцы, но и найти какие-то новые идеи, новые возможности для развития государственности Ирака. А как бы отцам остается только пытаться создать условия, которые бы в какой-то момент позволили сыновьям воспользоваться этим. Спасибо, Руслан. Ну, напоследок, если у вас есть что еще сказать нашим зрителям, я был бы благодарен. И мы после этого закончим. Мы уже час и 20 минут беседуем. Да, неожиданно. Тема большая, много аспектов, можно было бы еще много вопросов, но я думаю, у нас будет еще будут видеоблоги, будут встречи, и там мы постараемся более объемно то, что происходит в целом на Ближнем Востоке, и конкретно привязано вот к нашим национальным курдским делам, мы осветим. Да, я думаю, что... Да, спасибо большое. Я думаю, что последние буквально слова, они посвящены вот той проблеме, о которой вы сказали. Это о проблеме, так сказать, народной дипломатии, общественной дипломатии. Я убежден, что ее нужно развивать, но вот вопрос заключается в том, что приоритеты у всех разные. И вот этот вот то, что это не приоритет, это большая беда. Не сколько даже государства, сколько иногда даже специалистов, которые там берутся за одни темы, потом берутся за другие темы и не могут как-то остановиться, немножко поразмышлять о тех вопросах, которые стоят действительно перед между народами, да, то есть чтобы действительно выстроить какой-то базис отношений, придумать новые образовательные проекты, программы и так далее. Я надеюсь, что это будет как-то решаться. Я знаю, что есть серьезные, в том числе и государственные структуры, которые этим занимаются, да, в России Россотрудничество старается, да, что-то делать, в том числе есть планы об открытии культурного центра в Ираке. Я надеюсь, что вот ситуация с безопасностью позволит эти планы реализовать, и мы будем как бы частью этого процесса, как минимум чуть-чуть где-то там сможем пристроиться и скромно этому посодействовать и помочь. Я надеюсь, что в следующий раз мы будем с вами, так сказать, общаться в другом контексте. Юрий, я бы хотел, конечно, слышать и ваше мнение больше для того, чтобы у вас учиться, как вы видите эти все вопросы и ситуацию. Спасибо большое. Спасибо вам. Вы знаете, несмотря на мой уже такой солидный возраст, я тоже стараюсь у молодых учиться. Было очень интересно. Ваш взгляд, конечно, ну, по некоторым вопросам можно было бы еще подискутировать и поспорить, но, тем не менее, я вам очень благодарен за такой содержательный, профессиональный взгляд на вот тот вопрос, ту тему, которую мы сегодня осветили. Спасибо вам огромное. Спасибо большое. Дорогие зрители, на этом мы заканчиваем нашу передачу. Подписывайтесь на наш канал YouTube и смотрите на нашей странице в Facebook. Спасибо нашему редактору Маруфу Асланову.